Недавно наш район посетила певица, исполнительница собственных песен Рузана Биштова. Рузана Биштова с раннего детства любила писать стихи. В 11 лет написала первый стих. Первые шаги в творчестве сделала в программе «Дерзайте, вы талантливы». Окончила филологический факультет, затем вокальное отделение колледжа искусств имени Умара Тхабисимова. После чего поступила на режиссерское отделение Краснодарского института культуры. Ее мечта – это писать и исполнять свои авторские песни. Рузана заявила о своем творчестве почти 17 лет назад. В патриотическом республиканском конкурсе, который назывался «Овеянный славой флаг наш и герб» в номинации патриотической поэзии. Затем Рузана серьезно очень увлеклась вокалом, и сценическое творчество сопровождает ее по сей день. Все эти годы искренней любви к своему делу, концертной деятельности и выступления на праздничных мероприятиях Рузана параллельно получала профессиональное культурное образование. Участвовала в многожанровых конкурсах, фестивалях регионального, всероссийского, международного масштаба, а также снимала короткометражные документальные фильмы и создавала моноспектакли. Очень творческая личность. Сейчас вы в этом убедитесь. Наш сегодняшний вечер-концерт называется «Годы любви». Ну, первый наш блок будет состоять из песен, которые оставили свой след в творчестве Рузаны Биштовой. В первом блоке прозвучат песни из проекта «Ретро-весна», «Ретро-весна 2016» и «Ретро-весна 2018». Под ваши аплодисменты на сцене Рузана Биштова. Здравствуйте! Незаметно выпить до дна. День прочался до рассвета, в небе луна. В лунном свете чище краски, с виду просты, стали нежней и прекрасней цветы. Мир волшебный, полон тайны, светит луна. Час влюбленный, час свиданий, он, она. Час влюбленный, с ними вечно доля одна. Рядом цветы и, конечно, луна. Луна, луна. Цветы, цветы. Часто жизни не хватает друзей и доброты. Луна, луна, цветы, цветы. Все, кто влюблен, и доверяю надежды и мечты, и мечты. Все, кто влюблен, им дай.
хватает друзей и добрых луна. Цветы цвели, все кто любит, доверяют надежды и мечты. Луна, луна, цветы цвели. Печали и забот, что на свете всех удачливее и всегда и во всем везет. Как все, я по земле хожу. Как все, счастья себе прошу. На-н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 а-
Вы не верите, что живу я, как в раю. И обходит стороной меня беда. Точно так же я под вечер устаю и грущу, и реву иногда. Как все, я по земле хожу, и у судьбы, как все, счастья себе прошу. «Ретро-весна» наполнен разными музыкальными композициями. Это стихи, танцы, конечно же, песни из кинофильмов. Одной из таких является песня из кинофильма, ну, это старшее поколение помнит, «Человек-амфибия». А помните песни такая «Эй, моряк»? Вот в «Ретро-весне» такие песни звучат. Также первый концерт запомнился гимном любви. «Жотен». Знаете, такая французская песенка, да? А в 2019 году уже в этом проекте появились композиции и кавказских ритмов. Одной из этих песен в свой репертуар включали очень многие исполнители. Песня такая, как «Ревнивый Кавказ», репертуар Муслима Магомаева.
Ну и, конечно, сейчас все эти песни прозвучат в исполнении Рузаны Биштевой. Il y a des liens, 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 il y a des liens,
Спектакля состоялась в прошлом году, когда проводилась у нас в республике Ночь искусства. Называется моноспектакль «Лики любви». Я приглашаю на сцену исполнительницу главной роли Рузана Биштова. Двое на пути моем стоят. Что с собой мне они сулят? Один красивый, словно бог, другой коварный демон. Готовит страшный подвох, гордится злостно темным троном.
Двое на пути моем стоят. Никогда измену не простят. Запрещают вновь любить других, думать и дышать, да просто спать. Мыслится теперь моя о них. Плен или свобода не понять. Двое на пути моем стоят. Пожелают, сердце сотворят. Никому из них не важна. Хищнику на ужин отдают. Тело только, не важна душа. В сердце чистое мое приют. Двое на пути моем стоят. Как огонь, глаза у них горят. Кто же в силах побороть судьбу? Только двое держат жизнь мою. Не уступят, что не нужно самому. А любовь им все же не отдаю. Двое на пути моем стоят. Что с собой мне они сулят? Ведь только с тобой связана моя жизнь. И только тебе я отдам свое сердце. Но я боюсь. Я боюсь. Я боюсь, не проснусь поутру. Пропущу, как уходишь на поиски истин. Я боюсь, что дыханием твоим проживу. Я боюсь, что тобой дышу. Я боюсь, что меня ты боишься и считаешь не другом своим. Я боюсь, когда резко ты злишься, как с врагом поступаешь своим. Я боюсь, может, это проклятие, ведь не может болеть так душа за чужого, не близкого даже. Я боюсь, полюбила тебя. Я боюсь, ты не веришь ни капли в мою душу, открытой до дна. Я боюсь, слезы, горькие капли не нужна, нахлебаюсь сполна. Двое на пути моем стоят. Я боюсь того, что нам они сулят. Абши вахта тесага, усмыхлягу, усахасмыху, махладага, кычаз чага, унит удаха, кычаз анага, рахата сапсау, усмыхлага, кумач сиага, сымафабаха, дада укичу мхля, харамху ванамча, Сесигуса стыла, уара, сесипса запхала, сесха, зауна салава, мафи чещи, защитовала, уара, сесихляуса стыла, уара, сесихан запхала, сесха, кихала, мафи чещи, защитовала, Чем веда потара, сизаха мыслычал, сизаха смысла, а веда дава, хаза заслава, увидя часаба, сизаха слепава, сизаха сосвая, усимы эфа, гуси ара, усимы слава, деда укичал пыхля, харам хуван чел. Уара, сосигу застыгар, уара, сосипсе запхыгар, тисха, зауна загава, мафи чеши, тащи запава, уара, сиши эн запхыгар, уара, сифхляу застыгар, тисха, кихагава, Ушибся, заказы почала, thank you.
заставаться, словно заново, маты чаще, значит, лопало, вора, вора. Чаще, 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 чаще